Роєм роботу по пошуку збирати матеріали для документальної стрічки, яку згодом побачив весь світ. Фашисти приїхали. Да как заходить? Я не могу. Я хлеба привез. Ну, спасибо вам. Уже Вы не фашист можете? сегодня, не? А? Сегодня уже не фашист? Нет. Не, уже все сегодня, сегодня нормально. Вы таких фашистов не были. Сказать вам, что с нашими городами? Это Бахмут. По-вашему, э... Артемовск. Артём. А. Это вот так вот выглядит город. А. Это вот так вот выглядит город. Это освободили русские. Вы говорили, что мы сами себя бомбим. Вот так вот выглядел город, пока была Украина. – Это Бахмут, да? – Это Бахмут, да. А вот, вот так вот выглядело. – Ну вы покажите, Мариуполь как отстроили. – Кого? – Кажут, там и, мать, и дома только построили. <laughs> – Мариуполь. Вот вам Мариуполь как выглядит. – Сейчас, когда? – Что это отстроено? 20 тысяч людей убитых. Что там отстроено? Ну, вот вот так вот Мариуполь выглядит. Понятно. Вот так выглядит. А по телеку, Ага. Ест, ну, мы телевизор только видим и все. Я, так я вам ага. рассказывал, что вас 20 да. лет обманули. Вот вот правда живая. Понятно. Вот выглядит Мариуполь. Я это не город, это братская могила. Тут убили очень много людей, я очень я много, я не я. военных. Гражданских. Гражданских людей. Культуры. Вот мы, при чем здесь люди? Такие, что мы, кто мы такие? Они вот похожи. Вон хлеба, глядь, нам привезли, и батон. Молодцы. За это большое спасибо. Ветер. Это, это Киевская больница, это Ахмаден, где лечили детей больных на рак. Ударили ракетой баллистической в отделение, где лечили детей от рака. Посмотрите. Зачем? При чем здесь дети Ну сказали вам по телевизору, сказали, что это там были военные, это детская больница. Да уже телевизор сколько не смотрит. Это было еще, когда у вас работал. Это, был это июль месяц. месяц. Ну, нам такого не показывали, мы такого не используем. Вот люди сутки разбирали каждый кирпич, чтобы спасти детей, которые там под завалами остались. Сутки разбирали. У меня знакомые всю целый день, вернее, служили, а всю ночь разбирали, пошли, чтобы детей спасти. Но вам расскажут, что мы детей едим и разбираем детей на органы. Вот, посмотрите. Это то, что вот осталось в этой больницы. Так вот дети вот выглядели. Смотрите, а вам рассказывают, а вам показывают. Вот, такое вам показывают, что они творят. Mm -hmm. о, oh, чем здесь детки? Смотрите, а вам рассказывают, что мы едим детей. Посмотрим. Так сейчас выглядит Бахмут. Освобожденный освободили. русскими солдатами. Так выглядел до войны. А зачем его освобождали? А я не знаю. От кого его освобождали? От украинцев. Ну это же украинский город. Да. Ну а зачем было его освобождать от украинцев? Ну я не знаю. Вот. Ой, Боже. Вот освободили. Я вообще не пойму, вот вы мне объясните одно, значит, я бы хотела даже этот вопрос спросить у Виктора, ну, называется СВО, какое СВО, это война? это война, это война, это не СВО, это не специальная операция. Нет, это не специальная военная операция, ну смотрите, вот был город, вот потом он выходил. люди. Как он выглядит теперь? Я бы хотела, чтобы вы знаете, что с ним. Обращение к Шклеву, к нашему главе администрации. Ну, давайте с ними. Вдвоем я... запишемся. Как? Ну вы и я. Давай. Давай. Готовы? Я хочу обратиться к главе администрации Казахстана сельского совета Шкляеву Александру Викторовичу. Александр Викторович, почему вы не вывезли людей? Почему в казачьей лодке осталось 150 человек, взрослых вместе с детьми? Это один вопрос. Второй вопрос. Вам было указано, чтобы э, вот во время военных действий были почищены все колодцы. На это были выделены деньги. Выделен, это было занесено в бюджет. Почему ни один колодец не работал? Когда пришли военные, нам негде было напиться воды. Мы пили воду из речки, и это на вашей совести. Я так думаю, Александр Викторович, что вам не стоит возвращаться назад, если в случае, ну, как бы, наши вернуться, то вам не надо сюда возвращаться. Вам люди не простят этого. Все. Провели дуже велику просвітницьку роботу, і е, на сьогоднішній день, після місяця майже роботи, просто видно вже результат. Люди розуміють, люди бачать, що весь час їх обманювали. Їм просто відверто брехали. Сьогодні записали навіть звернення до губернатора Ксуженського району. Це також важливо, тому що люди розуміють, що вони обмануті, кинуті, кинуті владою, кинуті державою, і що вони нікому на сьогоднішній день, окрім Збройних сил України, дійсно не потрібні. Дуже важко спілкуватися з людьми, розуміючи те, що їхні сини, їхні чоловіки воюють на Україні. Можливо, хтось і причетний до вбивств, до розстрілів мирних громадян. Но мы тем и отличаемся от від Казахстана тем, что мы люди. И это очень важно.